Все, началось. Вот, чашку снял, все нормально. Ну, переверни как-то. Ага. Блядь, освечивал, блин. Угу. Заебись видно, да? Угу. Кто идет там? Да нету никого, видишь? Угу. Сейчас включу. Угу. Маленько сзади не отстанешь, чтобы видно было сразу мишень. Все пойдет. Все? Да. Че, мишень посмотрим? Че, тебя снять или не надо? Не надо. Сейчас, секунду. Да. У тебя больше нет туда патронов? Стопы. Сейчас, подожди, Серег. Давай. Все валим. Малой, не пали. Отойди. Все, да, такая? Что тут на паузу-то ставить, сука? Самое главное не удалить.